Я держу тебя, сын мой, за правую руку и веду тебя узким, но верным путем. Если жизнь мне доверишь как лучшему другу, то во всех искушениях мы будем вдвоем. Я твой щит и опора в скорбях и печалях. Я твоя неподвластная бурям скала. Я покров твой от зноя и милость без края. Над тобою простерта десница моя. Я тебя поведу через бурные воды, но доверься, они не потопят тебя. Через пламя огня поведу тебя, чтобы ты навеки познал, как люблю я тебя. И в печи, что раскалена в 7 раз сильнее, и во рву, где голодные звери ревут, и когда ты услышишь проклятия семея, моя милость и сила тебя проведут. Когда будут тебя обвинять и злословить, когда будешь гонимый за правду мою, лишь одно нужно знать и всегда это помнить, что тебя я за правую руку держу. Не смущайся, дитя, тесноты и болезней, ведь когда ты отвлекся, опасность близка. Это я через них твою руку покрепче и надежнее сжал, сохраняя от зла. Я тебя переплавлю в горниле страданий, но при этом всегда буду крепко держать. Я хочу, чтобы ты посреди испытаний мою силу любви в полноте смог познать. Я, Господь, избавляю от бездны греховной, и долиною плача веду я тебя. О, дитя, принимай, человек не опора, утешение, сила, опора лишь я. Уповай на меня и храни свое сердце от неверия, зла и печали земной. Не давай для обиды и ропота места, они душу твою разделяют со мной. Ободрись и воспрянь утешением верным. Я за правую руку с любовью держу, и последнее время от ветра учений и греха обольщений тебя я храню. Ожидается час притеснений от зверя. Первый выйдет из моря, второй из земли. Я сжимаю, мой сын, твою руку сильнее, освящаю тебя помазанием крови. Я объемлю тебя и для брани грядущей буду мужеством, силой твоей и щитом. Очищай свое сердце от ножи гнетущей, находи себе пищу в учении моем. Я провел уже многих, и ты не смущайся, тебе нужно лишь только держаться меня. В послушании полном всем сердцем старайся, днем и ночью искать непрестанно меня. Я держу тебя, сын мой, за правую руку. Я тебя наставляю учение своем. Покорись моей истине, Божьему Духу, и без страха иди по следам лишь моим. Я веду тебя мимо земных развлечений. Я тебе приготовил прекрасный чертог. Не страшись, о дитя, за меня поношений, я тебе помогу, я Отец твой и Бог. Я держу тебя, сын мой, за правую руку, и я тебя умоляю, держись за мою. Если жизнь мне доверишь как лучшему другу, то наследовать будешь обитель в раю. Аминь.